Привет, друзья! Новости крипты в шортс-видео. Во время подкаста The Best Business Show с криптовалютным энтузиастом Энтони Помплиано Цзихань У отметил, что понимает позицию китайских властей, несмотря на то, что многие компании и предприниматели покинут страну. Он также ожидает, что розничные инвесторы из Китая полностью лишатся возможности вкладывать в криптовалюты. Думаю, такие запреты понятны. Китай – большая страна с населением в 1,4 миллиарда, и ситуация была действительно сложной. В очень короткое время понятие розничных криптовалютных инвесторов в Китае пропадает. Все они выйдут из криптовалют. Лишь богатые люди и семьи в Китае оставят вложения в криптовалюты, считает Цзихань У. Несмотря на это, сооснователь Bitmain настроен оптимистично. Он считает, что запреты майнинга в Китае приведут к бурному развитию в других сферах индустрии. После короткого периода снижения мы увидим следующую фазу роста, заключил Цзихань У.